окном метель кружится, стали белыми дома и узорами на стеклах. В гости к нам пришла зима, замела пути дороги, скрыла реки подо льдом, а сама пушистая елка дарит праздник в каждый дом. Все вокруг ликует и поет, мы встречаем вместе Новый год, смех и шутки, тысячи затей. Это праздник взрослых и детей. Это время сказки и мечты. Загадай желание и ты, загадай и знай, что все равно непременно сбудется оно. Словно ветром оборвала все листки календаря, незаметно приближая день последний декабря. И всегда такой желанный прибавляет нам забот, радостный и долгожданный добрый праздник Новый год.